Ну вот на сегодня, наверное, и все. Сделали и так много. Сняли крышечку клапанную. Масляные каналы. Вот они. Наполненные маслом. То есть давление, маслица, все. Все в порядке, все супер. И самое, ну как не самое, но одно из важных факторов. Охлаждающее масло не пошла. То есть просто дунули газы в систему охлаждения и все. То есть за вкладыши можно не переживать, но будем смотреть все равно.